Что? Где все мои игрушки? О нет, мои друзья, я вас спасу. Как остановить этого монстра? Ну все, вы спасены. Что? Я же вроде включала. О нет, монстр снова ожил. Теперь-то тебе точно конец, пожиратель игрушек. Бонни, зачем ты сломала стиралку? Она сожрала мои игрушки. Бонни, она их не ела, а стирала. И раз уж ты сломала нашу стиралку, то стирать теперь будешь сама. Да, и не говори, что у тебя лапки. Ну и ладно, зато монстр побежден.